С тех пор, Офигительно. как у нас появилась эта машина, она стала такой... I'm in love. My fingers keep on clicking to the beating of my heart. А он стал просто... Can't stop my feet. Ebony and ivory and dancing in the street. А что за машина? Новый кросс-хэтчбэк Kia Rio X-Line. Гармония контрастов. Сейчас мы с Федюшей покушаем вкусную кашку. А кто так быстро все съел? Муся, ты? Ах, это Федя! Каша-малютка съест за минутку. А теперь новая пшеничная рисовая каша с яблоком и бананом. Под Новый год все мечтают об отдыхе, о кулинарных подвигах, о новой машине и квартире, о том, как порадовать детей и внуков. А Россельхозбанк мечтает, чтобы вы были счастливы. Россельхозбанк подготовил специальные условия по кредитам наличными от 11,5 годовых. Деньги на следующий день. Подарок в каждом подарке Соколов в ювелирных магазинах города. Подробности на my.sokolov.ru. Тысячи новогодних подарков на выбор с подарочной картой Спортмастера. Спортмастер. Мастер новогодних подарков. Пресвятая Богородица, сделай так, чтобы он победил. Легенда о Калаврате уже в кино. Кто мне снег, кто мне зной, кто мне дождь, играли вновь. Когда же молчите? Колбаски Мираторг. Пожарь на сковороде. Чем больше платишь, тем больше отдачи. Повышенная ставка до 10% по накопительному счету для тех, кто активно пользуется мультикартой ВТБ-24. Не понял, это что такое. Только в декабре в Санкт-Петербурге в Литуале скидки до 50%. Эталон Лен Спецсмул. Новогоднее предложение. Только до конца декабря. Скидка до 20% на все квартиры. Звоните 380 05 25. Эталон Лен Спецсмул. Надежный застройщик. Все началось с Индолина. Сосед, можно? Нам бы капучино. Так, Пора рассказать всем, что с новой кофемашиной Philips каждый сможет наслаждаться любимым кофе из свежемолотых зерен и свежего молока у себя дома. теперь латте макиато. Видео.